В місті жовті води склалася майже катастрофічна ситуація. Найближчим часом місто ризикує залишитися без питної води через великий борг за електроенергію, який має Жовтоводський водоканал. Це близько трьох мільйонів гривень. У вівторок, 7 квітня, за вказівкою з області було здійснено спробу повного відключення підприємства від електрики. Міська влада поки що запобігає спробам відключення та захищає водоканал усіма можливими способами. Ситуацію коментує перший заступник міського голови Анатолій Мелюшко. Сьогодні получено указання нашим цекам від ДТЕК, щоб вони виконали работы по отключению полностью водоканала, то есть на каких-то этапах мы происходили частичные отключения, то есть важные объекты, которые ну, вот, обеспечили водоснабжение, не отключались. Сейчас было дано указанием директорам по одним из директоров ДТЭК отключить полностью от электроснабжение. То есть это означает, что в месте вообще не будет воды? Ну да, конечно. Не, ну, воды не будет, э, канализация не будет... не будет работать, не будет. Ну тут еще моменты какие э, для того, чтобы потом это восстановить. Ну, я думаю что мне так сложно комментировать но это наверное не, даже не десятки миллионов гривен нужно будет вот поэтому ситуация настолько критична, что мэром было принято решение терминово собрать э, комиссию по чрезвычайным ситуации первый основной вопрос который э, почему возникает задолженность это потому что у нас не работает 20 постанова э, счета находятся подписаны в, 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 в центральном киевском казначействе министром Министерством финансов. Это, этот вопрос уже поднимался э, на селекторном совещании, которое проводил премьер-министр, но министр, замминистра финансов на этот вопрос не ответил. Поднимали не только эта проблема, не только по Днепропетровской области, это проблема по всем областям, и э, это не только проблема по водоканалу, это проблема и по теплосетям, и рядом, э, рядом предприятий, которые, которым государство компенсирует там, по разнице тарифов или там, по субсидиям. То есть, э, ну, вы знаете, что с января месяца эта схема не работает, вот и ну, получается так, что наши инфраструктуры загоняются в такой тупик. Вот. Повлиять, повлиять никакие местные органы власти не могут на этот вопрос, потому что это вопрос уровня министерства. На сегодняшний день водоканал задолжал где-то 3, 3 с лишним миллиона, из этих только 200 тысяч это то есть долги там населения или еще что-то. Ну, то есть это а основной это вот основной долг это тот долг, который не работает вот эти вот регуляторные моменты, которые связываются вот эти вот по 20-й постанове, по льготам, по субсидиям, вот эти вот моменты. То есть, в часом место чекать отключения воды, или Нет, мы будем принять все все меры все действия чтобы место было с водой потому что это ну, ну знаете может я не хотел бы так конкретно говорить вот но в принципе это как можно рассматривать какие-то диверсионные действия в отношении населения то есть или хотят Социальный взрыв какой-то, это приведет, естественно, если у людей не будет воды, то это лишается, без воды жизнь невозможна, да, то есть, и, ну, этого нельзя допускать, вот. И, кроме этого, есть четко прописанный, ну, закон, статьи в законе, где там написано, что припыняты, там, по водопостачания, забороняется, в принципе, наши облэнерго практически все по Украине на определенном этапе стали частными, хотя это по большому счету это стратегически важные объекты и когда они попадают в частные руки, то это ну, не совсем хорошо. Ну, а и... есть какие-то впливы на них сбоку боку области, например? Значит, ну мы поднимали, я в пятницу был на совещании в обл администрации, и мы поднимали, и поднимали этот вопрос. Вот, значит, ну, со слов руководителя обл. администрации, то есть губернатор приглашал руководителей ДТЭК, для того, чтобы этот вопрос ну, мог быть урегулирован. Ну, со слов руководства было администрации сказано, что на каком-то этапе, это было в пятницу, что они договорились и как бы с пониманием будут руководители ДТК относиться к этой, к этой всей ситуации. Но не знаю, почему были приняты решения не только по нашему городу, еще в ряду арду. Ми зараз, ну, я не можу там деталями вам розповідати, но будуть прийматися заходи для того, щоб не допустити цього. Ну сьогодні ви не пустите завтра, як далі. Є така реальна загроза, що місто залишиться без води. Значить, мэр після того, як нам мне наложил начальник водоканалу о ситуації. Вот. Я доложил мэру, ми провели в оперативном порядке заседания комиссии, подготовили протокол, и этот протокол уже отправлен в обл. администрацию для того, чтобы были приняты меры. В любом случае, ну, будем оборонять, это, оборонять нашу, наш водоканал, потому что без воды, ну, сами понимаете, Ситуация будет очень сложная. Я очень надеюсь и на область, я все-таки очень надеюсь на э, наше высшее руководство, это уровень кабинета министров, министра финансов, Министерства финансов, которое эти все вопросы должно регулировать. Потому что ну, дальше пути... нету. що ж ми також сподіваємося, що питання вирішиться найближчим часом, і наше місто не повторить долю сусідніх п'ятихаток, яким довелося жити без води доволі довгий час.